Здравствуйте, друзья! Сегодня мы познакомим вас с оборудованием португальского бренда Solzaima. Solzaima является одним из ведущих игроков на рынке отопительного оборудования Европы и производит дряные печи с 1978 года. Сегодня пойдет речь о стильной, современной и невероятно красивой печи Amber, компактного и надежного помощника для обогрева дома. Печь достаточно высокая, 1 метр 15 сантиметров, вес 115 килограмм, что позволяет устанавливать печь без дополнительного усиления фундамента. Номинальная мощность 7,3 кВт. Что это значит? Это значит, что вы сможете обогреть помещение площадью до 73 квадратных метров. Печь Amber довольно быстро наполнит комнату теплом и будет его поддерживать продолжительное время, без дополнительной закладки дров. Печь-камин Amber обладает рядом существенных преимуществ. Первое, что хотелось бы отметить, это дизайн. Он выполнен в современном стиле без лишних деталей. Все просто и лаконично. Поэтому печь легко впишется в любой интерьер и станет его достойным украшением. Диаметр дымохода для печи Amber 150 мм. Его можно подключать как сверху, как в нашем варианте, так и с задней стороны печи, что очень удобно и открывает более широкие возможности по выбору места для установки и монтажа дымохода. Еще один плюс печей Solzaima – толщина котловой стали до 5 мм. Эта характеристика говорит о том, что оборудование будет надежно служить вам долгие годы. Очень часто производители экономят и используют более тонкий металл. Это ощутимо сказывается на сроке службы печи. Футировка печи выполнена из вермикулита плотностью от 750 до 1200 кг на метр кубических. Таких печей на российском рынке практически нет. Преимущество этого материала в его прочности, долговечности, а также в том, что он выдерживает температуру свыше 1000 градусов. Основное свойство вермикулита – отражать тепло в топочную камеру, повышает температуру горения внутри печи и КПД отопительного прибора. Обратите внимание на нашу печь. Печь уже нагрелась, вышел номинальный режим и весь вермикулит уже очистился. Еще очень важная характеристика – использование передовых технологий горения, таких как вторичный дождик и система чистое стекло, которые реально работают в печи Amber. Суть их работы заключается в следующем. При первичной подаче поток воздуха идет снизу в направлении колосника, что обеспечивает так называемое колосниковое горение. В процессе вторичного дожига обеспечивается подача горячего воздуха на заднюю стенку печи для лучшего дожига дымовых газов в топочной камере. Обратите внимание, сейчас мы можем с вами видеть работу вторичного дожига. На задней стеночке видны языки пламени, что говорит об эффективной работе данной системы. И третий поток воздуха обеспечивает работу системы чистое стекло. Предварительно нагретый воздух по специальному технологическому каналу направляется на стекло, создавая своеобразную тепловую завесу между пламенем и дверцей, которая не позволяет стеклу перегреться, а частичкам сажи осесть на него. Специальная пластина обеспечивает движение воздуха вдоль всего стекла и увеличивает эффективность системы чистое стекло. Таким образом обеспечивается надежная защита стекла от копоти и сажи. Печь Amber может похвастаться высокой теплоотдачей. Она оборудована встроенным двойным дефлектором, благодаря которому дымовые газы проходят более длинный путь внутри печи, что способствует максимальной передаче тепловой энергии в помещении, в котором установлена печь. Двойной дефлектор состоит из вермикулита и нержавеющей стали. Он отражает тепло внутрь топочной камеры, благодаря чему дрова прогорают более эффективно и при этом повышается КПД печи, который составляет более 80%, что обеспечивает низкий расход дров. Еще один важный момент. В печи при желании можно подключить патрубок для подачи воздуха извне. Для этого в ней предусмотрены специальные каналы. Плюсом подачи воздуха на горение извне является то, что воздух поступает с улицы, а не забирается из комнаты, что позволяет избежать выгорания кислорода при использовании печи. Это особенно актуально, если в доме нет приточной вентиляции. Интенсивность пламени мы меняем одним регулятором, и первичный, и вторичный, и третичный дожиг регулируются одной ручкой. Огонь хорошо просматривается через большое стекло и завораживает, создавая очень теплую и уютную атмосферу в комнате. Печь-камин Amber от завода Solzaima – это идеальный вариант для холодных вечеров. Она соответствует всем утвержденным европейским стандартам, сочетает стильный дизайн, эффективный обогрев,
безопасность и комфортность использования, а также высокий уровень надежности. Оборудование Солзайма в наличии и доступно к заказу.